Привіт усім! Це абсолютно новий проект під назвою Сі Бемоль. Ви ж знаєте нотну грамоту? Ну, хоча б щось чули про гаму до мажор. Пам'ятаєте? До, ре, мі, фа, со, ля, сі, сі найвища нота. А якщо опуститися на півтону? Виходить всі бемоль. тож наша програма покликана розповідати про тих, хто може і не досяг найвищої точки своєї музичної, театральної, циркової майстерності, але робить усе можливе, аби піднятися на творчий олімп. Отже, про кого розповідатимемо сьогодні? Заїхали до Запорізької дитячої музичної школи номер 3 А там такі таланти. Давайте знайомитися. Учеников. Вот. Это, безусловно, яркие ребята, которые могут справляться с партиями. Э -э как правило, не каждый ученик может быть ярким солистом, не каждый может себе это позволить. Вот. А ансамбль подразумевает э -э разные партии. Кто-то сильнее может сильнее партию освоить, кто-то слабее может слабее. Поэтому дети это очень любят. Это, во-первых, не страшно. Вот. А во-вторых, это ярко, дети это любят, это праздник. Вот. Концерты, конкурсы это для детей праздник. В принципе, это, наверное, эм, основная причина, почему они ходят на домру. Им это интересно. Ансамбль домристов существует с 2004 года, и уже вот эти малыши, которые вот сейчас, это уже третий состав. В детстве ко мне пришли в мою школу преподаватель по номеру. Меня очень заинтересовал этот инструмент. Я участвую в музыкальных конкурсах довольно часто. Это стимул стать в первое место и не опускаться на планку ниже. Ну що ж, із ансамблем рідкісного у наші дні інструменту познайомилися. Відчули, який незвичний звук дарує нам Домра. Хочете стати володарем та підкорювачем цього українського народного музичного дива? Тоді, хоч, ніколи не пізно вчитися музиці? Ну, як не хочете Домру, візьміть гітару. Количество учеников у меня примерно человек 20, вот, и предпочтения у них настолько разнообразны, что порой удивляешься их каким-то поиском в музыке, потому что это начиная от маленьких детей, от первоклашек и заканчивая уже выпускниками этой школы. Это большие любители классической музыки. В детском возрасте это удивительно бывает. Это, конечно же, рокеры все вот, по призванию сегодняшнего дня, потому что это диктует время. Некоторые увлекаются джазовой музыкой. Кто-то, возможно, в какой-то момент жизни предпочтет народную музыку. Мой ансамбль принимал участие и в тех, и в других конкурсах, занимали почетные места. Играю каждый день, тренируюсь и иногда с друзьями веселюсь. Я вообще люблю всю музыку, но больше всего рок, джаз, блюз. Я делаю аранжировки к музыке и сам написал некоторые песни. А, взагалі, то головне, аби ви не зупинялися на шляху розвитку власного таланту. Спробуйте опанувати музичний інструмент. З усього розмаїття знайдеться таке, що дійсно припаде вам до душі. І хто знає, можливо, саме про вас ми розкажемо у наступній програмі Сі Бемоль». Моль. Побачимося, все буде добре.